Добрый день, меня зовут Антон, я представитель компании KitchenAid. Сегодня хочу порекомендовать вам чайник 1522. Преимущество данного чайника в двойных стенках, которые обеспечивают тихую работу чайника, при этом при всем корпус не нагревается, ваши дети никогда не обожгутся. Далее, данный чайник имеет возможность регулировки температуры, за счет чего вы обеспечите себе правильную ферментацию чая. Вы любой чай приготовите именно так, как это нужно. Вот, далее, всегда вы сможете рассмотреть, какая температура у вас внутри чайника, поскольку здесь идет индикатор, который это показывает. Также, чем славится компания KitchenAid, безусловно, это краска, это покрытие. Потому что здесь оно уникальное, дорогое, такого нету нигде, ни у одного бренда. Спасибо вам за внимание, хорошего дня.